Дорогие гости моего канала, с вами Елена Муза. Сегодня 15 августа 2021 год, и это видео релаксовое. Я снимаю его для вас, чтобы вы осенью, зимой, может даже весной насладились красотой белорусской природы, вспомнили теплое лето, согрелись красотой этого уже заходящего солнышка и под приятную музыку погрузились в прекрасные мечтания о счастливом будущем.